Приветствую вас, мы продолжаем наш эфир. В студии Екатерина Некречья моя гостья Оксана Ермишина, председатель общественной организации «Комитет по делам вынужденных переселенцев». Здравствуйте, Оксана. Здравствуйте, всеукраинская организация по делам вынужденных Всеукраинская, да, простите, организация. Ну, будем мы говорить сегодня о изменениях к закону, о, о внутренне перемещенных лицах. И перед тем, как мы будем говорить об этом подробнее, расскажите, какие изменения все-таки, да, и чем лучше и, что, какие моменты еще нужно изменить. Для начала мы посмотрим сюжет наших корреспондентов на эту тему. Вынужденных переселенцев из Крыма и зоны АТО хотят освободить от необходимости отчитываться о месте своего пребывания в регионах Украины. А Кабмин обяжет создать единую базу данных тех, кто покинул свой дом в связи с российской оккупацией Крыма и агрессией на Донбассе. Парламент Украины принял в первом чтении изменения в закон о вынужденно перемещенных лицах. Для нас основная цель, чтобы Ті мільйон 260 тисяч, які зараз є вимушено переміщених осіб, або може колеги підкажуть точну цифру вже на сьогодні, щоб чітко розуміли, що. Украина и украинцы не залишили их на призволящий. Законопроект номер 2166 был внесен в парламент еще в феврале, и пока он несколько месяцев лежал в комитетах, переселенцев ожидал неприятный сюрприз. В марте Кабмин своим постановлением номер 79 значительно ужесточил правила выдачи справок переселенцам, по сути, приравняв их к досрочно освобожденным из мест отбывания наказания. Поэтому принятый парламентом законопроект, о котором идет речь, стал спасательным кругом для многих переселенцев, поскольку отменяются эти требования. Теперь, чтобы считаться переселенцев, паспорт не обязательно иметь штамп регистрации в Крыму или на Донбассе. Предлагаются альтернативные методы доказывания факта проживания на данных территориях. Это очень важно для крымчан. Многие вопросы упираются в вопрос прописки. И это очень негативно сказывается на социализации и как бы легкой интеграции, активной интеграции внутренне перемещенных лиц. Справка переселенца должна быть бессрочной. Не нужно будет и ставить штамп в миграционной службе. Тем более обращаться в этот орган повторно, если человек переехал на материке из города в город. Кроме ликвидации многих бюрократических процедур в вопросах обустройства переселенцев в регионах Украины, законопроект обязывает Кабмин создать единую базу данных вынужденно перемещенных лиц, чтобы им не приходилось больше доказывать чиновникам свой статус. Однако реальное выполнение этой нормы пока под вопросом. По информации службы новостей «Волна» программа Рамное обеспечение для создания единой базы переселенцев уже давно готово. Грузинские эксперты передали его в Кабмин еще три месяца назад. Но она так и не заработала, а переселенцев продолжают регистрировать в бумажные журналы. Авторы законопроекта уверены, что после принятия законопроекта база появится. Я абсолютно 100% уверена, что она будет создана. И если она не сможет быть создана урядовими какими-то организациями, министерствами, то до нас уже громадські організації, организации, инициативы и в том числе агентство ООН, справа беженцев ВКБОН, что до того, что они могут помочь в таких такої базы данных. Законопроект сокращает количество документов, необходимых для регистрации переселенцев. Для этого предлагается паспорт или другой документ, удостоверяющий личность, а в их отсутствие любое доказательство проживания гражданина на оккупированной территории. Также статус переселенцев в случае Принятие законопроекта станет доступным иностранцам и лицам без гражданства. Мы увеличили этим законом список лиц, которые на сегодняшний день подпадают под закон. Это в частности лица без гражданства. То есть это очень касалось общины Цыган, например которые не, как таковые документы не оформляли. Мы распространили действие этого закона, в том числе и на иностранных граждан, которые имеют постоянное место проживания на территории Украины. Кроме упрощения процедуры регистрации переселенцев, законопроект также расширяет количество организаций, которые смогут их регистрировать. Это должно уменьшить очереди в собесах. Законопроект уже принят в первом чтении. Его поддержали 242 народных депутата. Для второго чтения документ планируется вынести в сессионный зал уже на следующей неделе. Ну, в нашей студии, еще раз напомню, Оксана Ермишина, глава Всеукраинской общественной организации по, по, по делам вынужденных переселенцев. Ну, вот э, я слышала от правозащитников, Оксан, что добивались этих изменений очень долгое время, потому что принятый закон о внутренне перемещенных лицах несовершенен был, и это однозначная реакция. И, и вы комментировали так, и, и правозащитники, и сами переселенцы говорили, да. Но вот что, к чему вы рады, скажем так, каким изменениям, какие действительно изменения облегчат жизнь переселенцев в Украине? Ну, вы знаете, наша организация тоже работала, и многие наши правки, они были учтены, и они нашли отображение в этом принятом законопроекте. Но здесь, что называется, смех сквозь слезы. Конечно, есть облегчение, но когда мы получили отмену справки о миграции против, в миграционной службе, против которой многие протестовали, говорили, что это ущемление после того как практически все, ну, большая часть людей, которые хотели это сделать, перерегистрировались, то понимаете, такое запаздывание, оно вызывает скорее раздражение, чем радость. То есть, по сути, получили возможность потремания от статусу, это ромские общины, это иностранцы, которых у них этих прав не было. А для переселенцев, в принципе, мы все ждем, что же будет дальше, потому что, несмотря на отмену отметки миграционной службы, кабинет министров работает над досканилением теедовидки переселенцев. И что они придумают якую досканилению, одному богу известно. оптимизма нам не добавляет то, что в принципе вся политика она нацелена не столько на интеграцию внутренне перемещенных лиц в местную общину, предоставление возможности чтобы они развивались и окапывались, что называется, на этих территориях. А э, вот какие-то попытки а, государства, чиновники ставят во главу угла борьбу с пенсионным туризмом. Понимаете, вот, а, ну, конечно, это почетная обязанность, и с пенсионным туризмом, наверное, бороться нужно. Но если говорить о масштабах, о тех возможностях, которые может принести миллион внутренне перемещенных лиц, которые трудоспособные, которые могут наполнять своими зарплатами бюджет, но при этом за год не было создана, нет никакой государственной программы до сих пор по созданию новых рабочих мест, нет никакой государственной программы по решению вопросов с жильем спустя год. И идет проедание сумасшедших совершенно средств, идет реконструкция общежитий, школ, детских садиков за деньги западных доноров, вместо того, чтобы строить места постоянного проживания. При том, что все понимают, что конфликт надолго, и мы здесь уже останемся, как бы там кому-то не хотелось вернуть. Но если конфликт 10 лет, то через 10 лет никто назад не поедет уже, Ну, вернее поедут, но этот процент будет там 10, 20, 30 может быть это максимум. То вот эти вот все моменты они не позволяют радоваться каким-то маленьким победам, потому что эти маленькие победы они теряются в этом огромном коме проблем, которые за год только накопились, они никак не решаются и несмотря на вот какие-то попытки с нашей стороны решать это самостоятельно, все наши победы они все равно остаются такими вот очень небольшими, очень маленькими и не влияют в конечном итоге на глобальное решение? Ну вот на глобальное решение не влияет, но жизнь отдельной жизни, на отдельной жизни, они все-таки влияют. Вот, например, этот законопроект решает вопрос о предоставлении права на получение статуса внутренне перемещенного лица Иностранцу или лицу без гражданства, который находится на территории Украины на законных основаниях, и имеют право на постоянное проживание. Ну, есть э, такие истории, да, это по-моему даже в эфире у нас рассказывали, когда вот, например, девушка с украинским паспортом, с украинским гражданством, э, у нее парень, будущий супруг, иностранец, он здесь получил вид на жительство, да, но э, и вынужден был уехать из зоны конфликта примеру, да, или вот с территории оккупированной Крыма, например, и получается, что он не переселенец, хотя по факту все-таки он является переселенцем. Много ли таких историй знаете вы? Очень немного. Но на самом деле вы понимаете, что иностранцев, которые жили на территории Донецкой и Луганской области, которые переехали, их процент в общей массе переселенцев, он ничтожно мал. Вот это и удивляет, что мы все нацелены на решение вот таких вот маленьких проблем, которые, конечно, тоже очень важны. И я говорю, что мы и наша была по поводу иностранцев, и мы тоже настаивали, как и другие организации, потому что мы понимаем, что это необходимо, это была недоработка. Но мы говорим о а, вообще проблеме совокупной. То есть да, вот эту проблему очень маленького, там, сотого процента мы решили людей, а, и только решили проблему в виде получения статуса. Хотя сам по себе статус, он ничего не дает. Он дает возможность получать вот эти вот выплаты в течение трудоспособному гражданину в течение четырех месяцев и все и по 442 гривны первые два месяца и по 221 гривне вторые два месяца потом он лишается если он не, не трудоустраивается за, ну понимаете то есть вот вот как-то сравнивать э, столько борьбы столько э, депутатов э, так лоббировали за это голосовали э, мы за мы тоже мы тоже были рады когда этот закон прошел мы почувствовали что это тоже вот и наша небольшая такая маленькая победа но удручает то что большие проблемы они так и остались нерешенными и никаких перспектив в этом вопросе пока нет вот оксана 242 народных депутата голосовали за вот принятие э, в первом счете и в целом законопроект 2166, о котором мы говорим, да, он звучит так, о внесении изменений в некоторый закон Украины относительно усиления гарантии соблюдения прав и свобод внутренне перемещенных лиц. А вы все-таки говорите, что этого недостаточно. Давайте поговорим о том, что нужно еще сделать, но самое главное, почему не удалось тогда решить все вопросы, да, о которых мы дальше будем говорить, вот эти все проблемные, ну, болезненные... места. Пос после... Вот, проголосованного э, законопроекта был провален еще один законопроект, который предусматривал э, предоставление первоочередного права на жилье и очень-очень много вот моментов, которые э, они играют роль для переселенцев, и они важны. Хотя э, то, что он был провален, его нельзя было принимать в том виде. То есть наши эксперты тоже говорили о том, что несмотря на вот такие вот популистские заявления, которые там были, в том виде, в котором был прописан полностью этот законопроект, его принимать нельзя было. Но тем не менее э, есть два момента, которые нужно решать и нужно решать очень быстро. И о них все время говорят, но ничего на этом поле не делается. Это момент с трудоустройством, это создание новых рабочих мест. Нет трудоустройства и не создание условий для того, чтобы переселенцы как-то трудоустраивались на той же территории, на которую они переехали. Переехало более 10% трудоспособного населения. Выехали самые активные. Если не создавать новые рабочие места, то это приведет к тому, что самые перспективные, активные трудоустройства вытесни в местное население, и социальный конфликт будет нарастать, потому что людям тяжелее будет найти работу, у нас в стране война, этот кризис и так есть, и поэтому э, нужно нужно эту э, тему развивать, и нужно развивать ее очень правильно. Вы говорите о создании рабочих мест именно да. для переселенцев, но это же... Не для переселенцев. Или Вы вообще... поймите... Это же не а... вопрос Верховной Рады, Верховная Рада же не примет закон, что вот создаем 500 тысяч рабочих мест, это же вопрос Верховная, уже, верховная и... Рада принимает государ... даже не инвестиции. А, у нас не, не придет никак Какая инвестиция, если не будет создано поле для инвестиций? Если у нас не будет государственной программы по созданию рабочих мест? Потому что пока никто не заинтересован в том, чтобы эти проблемы решать. Все пытаются как-то вот чиновники жить в том же ритме, в котором они жили раньше. И делать вид, что этой проблемы не существует. Вот изменений не происходит. Потому что изменения, если не произойдут, они требуют реформаторского подхода. Это и будут те самые реформы, которые нам необходимы. Это уход от зависимости от олигархов от больших предприятий, потому что нужно будет стимулировать развитие малого и среднего бизнеса. Это э, нужно будет создавать соответствующее налоговое поле и условия для того, чтобы этот малый и средний бизнес в этих условиях развивался. Это нужно будет обре определять, уходить от монополии внутри регионов, то есть двигать тех церков, которые сейчас э, там сидят. Это в каждом регионе. Это проблема, проблема коррупции, она общая для всей Украины. И реализовывать такую государственную программу без э, вот этих вот шагов невозможно, и поэтому ее никто не реализуют, и они даже не говорят, к сожалению. То же самое, мы, если мы коснемся жилья. Что происходит сейчас? Выделяются донорские, совершенно сумасшедшие деньги. И на эти деньги ремонтируются общежития, детские садики. Извините, мы уже все понимаем конфликт на 10 лет как минимум. То есть 10 лет люди будут жить на этой территории, в местной громаде. Мы граждане Украины. Почему для граждан Украины идут по пути, который уже доказан всеми странами, которые переживали такие конфликты. Вот даже взять Грузию. Доказано и Неэффективность колоссальнейшая. Вы ведь поймите, когда мы ремонтируем общежитие, которое находится в чьей-то частной собственности, мы не создаем условия для переселенцев. Через год их из этого общежития выселят, и это общежитие будет приносить доход собственнику этого общежития. Зачем нам идти по этому пути? Тем более, сметы тех ремонтов, которые уже были осуществлены, показывают, что за эти же деньги, за деньги, за которые были отремонтированы общежития и люди, нормальные, полноценные с семьями, которые имели одну-две три квартиры на той территории вынуждены жить, возвращаться в студенческие годы, жить в общежитии. Оказалось, что на эти же деньги, на которые был осуществлен ремонт, можно было этим людям купить по отдельной квартире на этой же территории. Понимаете? То есть вот эта вот вся коррупционная составляющая, она не только мешает нам развиваться, а это воровство, оно тянет Украину в пропасть, потому что люди в итоге остаются, почти 2 миллиона людей, которые переехали, которые выбрали Украину. У них есть два пути. Первое это вот так вот принудительно люмпинизироваться либо как-то пытаться выжить, либо возвращаться на то, что у нас происходит, обратная миграция. Когда люди, которые выбрали Украину, они возвращаются обратно. И дальше они так или иначе, работая на территории ДНР и ЛНР, они строят эти квази-государства, потому что они. Платят туда налоги, они а, свой мозг, свой интеллект они вкладывают в эту псевдореспублику и тем самым придавая ей какие-то контуры, понимаете? Вот какие-то контуры, которые ведут а, к, к какому-то постепенному признанию а, с точки зрения мирового сообщества. Вот этот путь он очень страшный. Нам нужно наоборот бороться за каждый ум, который выехал, бороться за каждые хорошие руки, бороться за каждого а, человека, который готов двигаться дальше и строить Украину. Мы же, когда пошли а, по пути общежитий по пути мест компактного проживания, в которых люди живут уже год. Мы имеем страшную статистику, что те люди, которые там волонтеры сослужили нехорошую службу, потому что они их пожалели, места компактного проживания, это были санатории, лагеря, которые были далеко от транспортных развязок, далеко от мест работы, поэтому люди действительно там, когда они попали, они оказались в каком-то замкнутом круге, и волонтеры привезли им еду и одежду, и здорово их поддержали, но если бы их поддержали месяц, а потом сказали, ребята, дальше сами, это было бы одно. Но они живут год на всем готовом. И мы с этими людьми, когда мы с ними взаимодействуем, мы наблюдаем тенденцию, что у людей уже меняется психология. Они уже не хотят идти работать. Это, я это называю принудительной люмпенизацией. Потому что, ну, так, такова, такова психология человека. Когда у тебя все готово, ты уже начинаешь просто немножко ну, деградировать. И это, и это данность. Это факт. И вот мы имеем такой масштаб очень серьезный. И никаких вообще ориентиров, что же будет дальше. Потому что из внятного, что сказал Яценюк, он сказал, мы будем выделять дома в деревнях в заброшенных переселенцам. Отлично, давайте выделим. И что будет дальше? Куда они будут там работать? Где они будут работать? Там не инфраструктура. Что им делать с детьми? Понимаете, очень много целый комплекс вопросов, а на самом деле не нужно выдумывать велосипед. Грузия сказала, когда они на свои 250 тысяч внутренне перемещенных лиц построили 750 мест компактного проживания, через год они сказали, мы думали, конфликт ненадолго, и это будет в временное проживание. Мы сделали огромную ошибку. Мы потратили гораздо больше денег, они а посчитали экономику. На содержание этих выстроенных мест временного пребывания лучше бы мы сразу пошли по пути строительства постоянного жилья. И вот Украина, зная об этом опыте, все чиновники были в Грузии, только ленивые туда не ездили, даже общественные организации все туда ездили и смотрели на то, как там все происходит, что там, как, какие шаги они делали, что не считают правильным, что не считают ошибочным. Вот прошел год, все знают этот опыт Грузии, но если мы. Чего бы мы ни коснулись, куда направляются донорские деньги? А ведь вектор задают наши чиновники. Доноры не придумывают, что мы сейчас будем строить, ремонтировать общежитие. Это местная администрация говорит: давайте им отремонтируем общежитие. Вот оно, есть полуветхое, полуразваленное, мы их посадим и они там будут жить. Ну и доноры приходят и ремонтируют. Но тем самым они не делают благое дело. А те деньги, которые на это тратятся, за это, за это время уже можно было настроить огромных комплексов с готовой инфраструктурой, с нормальными рабочими местами, и люди бы уже двигались, и они бы наполняли бюджет, они были этой обузой. А, Оксана, у нас остается буквально минут, минут максимум, наверное, четыре. Но вот скажите тогда, что можете вы предложить украинской власти, поскольку мы понимаем, что очень часто активисты да, предлагают реально уже там какие-то проекты, и то это отвергается. Но вот какие реальные шаги? Потому что говорить о том, что можно было бы год назад не вкладывать деньги в ремонт этих общежитий, да, это одно дело, но что делать сейчас реально? когда экономика далеко не в лучшем состоянии. Государственные деятели говорят о том, что нам грозит реально дефолт. Да. Сегодня конфликт на Востоке продолжается, на это выделяются тоже деньги. Да, и, в общем-то, не без дефицита бюджета. Да. Вот сейчас в данных условиях информация, что вы предлагаете, и есть ли реально финансы для этого? Можно ли их Смотрите, у нас мы получаем каждый день довольно много финансов. Вот недавно прошла информация о том, что Норвегия дает нам 5 миллионов евро. Куда дает? На продуктовые на снова на проедание. Вот вы знаете, когда, пока мы не поймем, что э, люди, которые сюда переселились, если сказать людям, что ребят, никаких продуктовых наборов вообще, хотя продуктовые только для льготной категории, большинству переселенцев они не достаются. Но это сумасшедшие деньги, давайте мы лучше построим вам что-нибудь, то, что вы можете пощупать, куда вы можете заехать, люди согласятся, люди понимают, что война, они и так живут в тяжелых условиях. И мы предлагаем э, сделать, э, доноры не будут строить нам бесплатно жилье. И в принципе это неправильный путь, когда людям дают, но чем мы лучше остальных граждан Украины, которые тоже тяжелым трудом зарабатывают на эту себе однокомнатную двухкомнатную квартиру. Ничем не лучше, мы такие же. Но у нас есть какое-то жилье в той зоне, если оно особенно не разрушено. Если разрушено, то люди имеют право на компенсацию. Но если оно не разрушено, взять донорские деньги и использовать как часть погашения, понимаете, вот если взять, допустим, 5 миллионов евро, использовать как 30-40% от стоимости дома, а остальное дать возможность переселенцам открыть доступ к кредитованию и дать возможность им взять кредит и переселенец переселенец бы стимулирован был работать искать работу потому что он понимал что он может уже здесь получить какое-то жилье получить постоянную крышу над головой а не мигрировать за три месяца по четырем съемных квартирам а есть еще вариант когда донорские деньги используются для погашения у нас сумасшедшая сейчас идет кредитная ставка а мы в Венеции реализовали пилотный проект для бизнесменов где а, а, банки ЕС компенсируют именно процентную ставку по кредиту для бизнеса из зоны оттока Который переехал и начинает свою деятельность в Виннице, для того, чтобы эта ставка была нормальной, адекватной, чтобы бизнес не захлебнулся в этот первый год. То есть эти схемы существуют. Опять же, у переселенцев у большинства спустя год все деньги, которые были нажиты, они уже потрачены и у них нет возможности для первого взноса. Банк может брать те квартиры, которые там остались, которые целые, он может брать в качестве дополнительного залога для того, чтобы ведь там ситуация более-менее стабильной, и там, где нет активных военных действий. Не в качестве первого взноса, потому что там не очень все хорошо с ликвидностью, а именно в качестве сверхзалога для того, чтобы переселенец не платил вот этот вот самый первоначальный взнос. Схем миллион. Их можно продумать а, опять же, те же самые недобудовы, которые были. Если решить вопрос с правом собственности, с теми, которые пайщиками, которые участвовали, и тоже можно эти вопросы решать. Было бы желание. Мы сейчас сами, вот как общественники, мы, организ... мы реализуем, начали реализовывать. Я боюсь об этом говорить. Вот так вот потихонечку у нас есть три таких более-менее живых проекта. Если у нас все получится, срастется с донорами, с застройщиками мы собрали пул тех людей, которые готовы в этом участвовать, из переселенцев то тогда мы будем эти примеры приводить как положительные э, и уже на их базе строить дальше. Но вы поймите, это все время, пока мы построим, пока мы это все соберем. Если бы этим занялось государство, если бы у нас занялся этим кабинет министров, мы бы эту проблему начали решать уже сегодня. Не через полгода, не через год, когда это сделаем мы, общественники, учитывая эти скромные ресурсы, которые есть у нас, а э, используя все механизмы государства. Потому что если наш э, кабинет министров выйдет и скажет, ребята, никаких а Больше, давайте потерпим. В конце концов, великую отечественную морковный чай пили, голодали и ели кожуру от картошки. Ничего, потому что понимали, это война. Вот здесь тоже нужно потерпеть, но мы сделаем это и сделать, а не разворовать. Вот тогда мы... все было бы по-другому. Да, Ксан, спасибо большое. Но на самом деле нас предупреждал премьер-министр о том, что 2015 год будет годом выживания. Но вы говорите о том, что можно и также развиваться. Это, это год развития, не это год этого. выживания, если ничего не делать, угу. и это путь в пропасть. А если Развивать, мы говорим, это огромнейший шанс и реформирование экономики, и создание новых рабочих мест, и полностью смены всей инфраструктуры и преодоление коррупции в том числе. Вопрос в том, как мы к этому относимся. Спасибо большое. О э, законодательстве по поводу внутренне перемещенных лиц мы говорили с Оксаной Ермишиной. Оставайтесь с нами. Дальше будет тоже много важной и полезной информации.